Всем привет! Сегодня у нас Cummins SCF 2.8, Gazelle Next. Нестандартно начинаю я это видео. Обычно я начинаю с того, что мотор еще не разобран. Я говорю свои предположения, ну а дальше разбираю, показываю и так далее. В данном случае я уже все раскидал. Я, в принципе, просто забыл снять видео с самого начала, хотя случай достаточно интересный. Итак, начнем сначала. У этой машины пробег всего 100 тысяч километров, даже там чуть меньше. Машина ко мне приехала с тем, что она начала сапунить, выкидывать масло и так далее. И факт в том, что человек со мной созвонился по поводу того, чтобы приехать, чтобы я продиагностировал. Ну и уже когда машина ко мне ехала, человек позвонил и сказал, что у него начало в машине что-то стучать в моторе. Так вот, приезжает ко мне машина, и факт в том, что мотор не стучит. Что в принципе не бывает. Если стук есть, то он уже есть, он уже не исчезнет. Вот. И я меряю давление картерных газов. По показателям получается так, что по идее должно быть минимум 2 цилиндра разодрано, но вообще как бы больше. Вот. Но точно 2 цилиндра разодрано. Вот. По факту здесь получается так, что разодран очень сильно один цилиндр, еще один цилиндр сильно потертый, и в других двух получается большая выработка. То есть начинаем вот сначала. Начну отсюда. Вот у нас первый цилиндр. Можно увидеть, что хонинговальная сетка вверху пропала. Это говорит о том, что уже минимум 4-5 соток выработки. Я не мерил нутромером. Здесь и так уже очевидно, что мне придется весь блок гильзовать, так что смысла нет. Вот, первый цилиндр, второй цилиндр, то же самое. Третий цилиндр, который просто чудовищно разодран. И я сейчас покажу почему. Третий цилиндр. Ну и вот четвертый цилиндр, он вот стертый до такой степени, что уже прям мама не горюй. Вот здесь в верхней части, я сейчас постараюсь показать, здесь просто выжранный кусок металла. Вот здесь. Здесь просто выжрано. Это, не знаю, видно, не видно. Но здесь выжранный кусок металла. Так вот, самое прикольное то, что мы отгоняем машину на демонтаж двигателя. И пока отгоняем машину, клиент останавливается, звонит мне и говорит: у меня в моторе опять что-то застучало. Я подъезжаю к нему, он запускает мотор при мне. Блин, мотор реально стучит. Ну, все, стандартно прям вот все. Мотор стучит на коленвалу, прям железный такой стук. Это не похоже на стук, когда бьется поршень в цилиндре. Это прям стучит сильно, железо об железо. И при том, что этого как бы не было, когда мы отъезжали от моей мастерской, буквально появилось там за пару километров. Итак, вот я, грубо говоря, поднял головку, и в принципе сразу обнаружилась вот такая картина. Покажу. То есть можно увидеть, что здесь вот куски металла бились. И, собственно, наконец, что билось и почему. Это третий цилиндр, который максимально разодран. Вот он. Сейчас я его покажу. Итак, бился металл под поршнем. Можно увидеть побитые куски. И что это билось? А это бился у нас кусок компрессионного кольца, который уже совсем-совсем стал тонким. Потом он прорвался вот через вот это вот повреждение вверху в пространство между поршнем и головкой. И дальше этот кусок кольца, он колошматился внутри. Поршень бил об него, и, соответственно, был звук сопоставимый, как будто стучит коленвал. Тем не менее, коленвал целый. Так что
Это ситуация, когда стук в двигателе не связан с тем, что застучал на коленвалу, и не связан с тем, что застучал на юбке поршня. То есть это в любом случае по факту ремонт двигателя, понятно. Но тем не менее, такой случай, чтобы внутри бился именно кусок компрессионного кольца, мне пока еще не попадалось. Хотя мне попадались полное разрушение поршня, и вполне возможно, что это разрушение поршня происходило именно по причине как раз такой. Разламывалось кольцо, потом попадало туда и разбивалось. Человек продолжал ехать, ну и добивал все до конца. Все, что хотел сказать, сказал. Все, что хотел показать, показал. Всем пока.